Люблю пользоваться всеми зимними прелестями. В такую прекрасную погоду, когда всех развел по школам, продолжаю свою магию утра. Очень люблю свежемолотый кофе. Варю его в гейзерной кофеварке. Вот в Турции в кофеварке самый вкусный кофе получается. У меня зерна вот такие сегодня, они с некоторым таким послевкусием шоколадным. А еще я очень люблю пить кофе у окна в любое время года и смотреть, как меняются за окном виды. Как можете наблюдать, у меня прекрасный вид из окна.